Секс с драконом. Пятая часть эротического рассказа Виталия Мушкина. Читает автор Александр Невзоров. Ссылка на это произведение и другие мои книги внизу в конце описания к этому видео. Еду опять на ночной электричке. Что ждет меня сегодня в лесу? Будет ли Тамара одна или произойдет что-то новое? Почему наши линии судьбы так пересеклись? Зачем я ей нужен? Зачем она мне? Что-то тут нечисто. Она, конечно, ведьма, как Эмма из моего романа. Вот опять в лесу я вижу огонек. Это костер. Что там на этот раз? Выглядываюсь. Рядом с костром творится что-то невообразимое. Громадное исполинское чудище сидит или лежит у костра. Не может быть. Это дракон. У него 3 головы, 3 пасти, из которых вырывается пламя. На его теле, на громадной зеленоватой бугорчатой коже, как у крокодила, прыгает женщина с огненно-рыжими волосами. Она голая, и она не просто прыгает. На животе дракона 3 громадных многоточия. Я подошел к Тамаре, она лежала лицом вниз и не шевелилась. Красивое женское тело с рыжими волосами и зеленой. У меня возникла мысль воспользоваться ее беспомощностью, но я отогнал ее как недостойную. А вдруг она умерла? Я потрогал пульс на щеке. Любовница дракона была жива. «Помоги!» – прохрипела она. Я помог голой женщине перевернуться на спину и сесть. «Славик, я не могу идти. Помоги мне добраться до дома». «А куда идти? Я покажу». Я поднял Тамару на руки и понес. Она обняла меня за шею и закрыла глаза. Выживет ли она? А вдруг скончается прямо у меня на руках? Долго ли, коротко ли добрались мы до ее дома? Дом Тамары оказался большим коттеджем в современном стиле. Красивый, ухоженный, на первом этаже горит свет. Дверь оказалась не заперта, я внес ногую женщину внутрь. Положил Тамару на диван, прикрыл пледом. Она открыла глаза, с благодарностью на меня посмотрела. «Спасибо, Славик, я тебе все отдам, стократно. Иди, я очень устала. Увидимся после». «А как я найду дорогу домой?» «Иван тебя проводит». «Иван?» Я вздрогнул и обернулся. За спиной моей сидела большая черная собака, Ньюфаундленд. Она смотрела своими коричневыми глазами прямо на меня. «Тебе не надо ничего, может быть, вызвать врача?» «Не надо идти, иди, все обойдется». Я вышел из дома. Иван побежал по дорожке, я поспешил следом. Какая умная собака. Все понимает, прямо как человек. Иван привел меня домой, молча развернулся и убежал. На утро я встал какой-то разбитый. Этот ночной кошмар, страшный дракон, море зеленое «С» подействовали на меня удручающе. Но днем я расходился и решил съездить, проведать Тамару. Теперь я знаю, где она живет. Я сел на велосипед и поехал. Вот место ночного костра. Я ожидал увидеть вокруг какие-то следы ночного семяизвержения, но ничего не заметил. Все та же трава, те же деревья. От костра я быстро найду дорогу к дому Тамары. Мы шли ночью здесь, потом тут. Я объездил на велике всю округу, но дома не нашел. Мистика какая-то. Это была 5-я часть эротического рассказа Виталия Мушкина «Секс с драконом». Читал автор Александр Невзоров. Ссылка на эту книгу и другие мои произведения внизу в конце описания к этому видео. Приятного чтения!